О, привет! Блять, ну как обычно, в 144 запись. Ну ёб твою мать, ну когда камеры нормальные будут? Я вас не учил такому, поняла, нет? А если взять и напугать призрака? Такой, знаешь, как бы тоже. Что это такое-то? Что с камерами, блядь? Вот насмотрится вот этих вот интернетов. Незамечено. Здравствуйте всем, дорогие друзья, всем привет, с вами, как всегда, я. Я. Да-да, я. Вот, сегодня, вы все ждете, да, уже в начале, когда будут там всякие эти ваши рекламы разные и все остальное. А нет, вот я на стриме сижу, а ничего сюда пихать не буду. Просто вот скажу, вот, Hard Inside. Да, Hard Inside, это чтоб не пропускать там всякие интересные вещи. Сейчас, кстати, в очень интересный хоррор психологически поиграли, он там как-то по-другому немножко называется, про постапокалипсис, да. The Light Remake называется. Можете посмотреть в плейлисте «Игры на вылет» на канале. Да, на основной страничке там видео, трансляции и плейлисты. Вот туда заходишь, и там начинается там игры на один день, которые мы проходим. Очень страшно, очень интересно и поучительно. Да, каждому есть о чем задуматься. Ну так вот! Сегодня мы посмотрим 6 видео ужасов, которые вызовут у вас самые страшные кошмары. У меня каким-то хером произошла отписка от Breakman Russia, от моего самого почти любимого канала. Breakman, родной, это не обессудь там, я не знаю, чего он меня отписывает. Я точно был подписан, точно помню. Вот мы его давно не смотрели, и меня отписала. Проверьте, пожалуйста, может быть, и от меня отписала. А и колокольчик у вас не стоит. Ой, бля, колокольчик. Глагольчик стоит у тебя? Нет, не будет здесь стоять, не будет вообще стоять, в принципе, никогда и нигде. Брейкман, роднулечек, ссылочку на тебя оставлю внизу в описании. Обязательно зайдите, поддержите, тоже какой-нибудь комментарий там напишите. Еще что-то. О, 500-й. Так, запятая. Ну, давай. Для поддержки комментарий. Оп! 500-й могу сделал. Вот, пошло. Так, ну а мы начинаем. Давайте, 6 ужастики пошли. Так, смотрим. Сейчас все будем разоблачать. Мы с тобой можем. Да, всем приятного просмотра, хорошего настроения. Лайк, подписка, колокол. Поехали, ёпта. Желательно воздержаться от просмотра этого видео. Пойдемте с вами отдыхать. Всем огромное спасибо. Удачи вам, ребят. Сегодня вечером мы покажем вам часть впечатляющего сборника записей, которые пришли к нам в последнее время. Эти тревожные кадры останутся в вашем бессознательном надолго. Они предназначены только для надрочка максимально идет. Очень страшно уже. Самых смелых. Тех, кто не боится того, что разум может проецировать их во время сна. Что вы скажете? Принимаете вызов? Хорошо, тогда оставайтесь с нами. С вами Брейкман, и пришло время сделать перерыв. Сегодня мы представляем 6 видео ужасов, которые вызовут у вас самые страшные кошмары. Сейчас начнется. Номер 6. А у Дарьи тоже будет стоять, если я колокольчик прожму. Даша! Я вас, девочки, такому не учил. Не учил! И не спорьте. Столько лет меня смотрите, обязательно все опошлят. Я вас не учил такому. Поняла, нет? Стыдно. Срамота. Да. Не надо, чтобы у вас... А хотя нет, ну там эти... Нет, все, тихо. Нас дети смотрят. Изображение, которое вы сейчас увидите на экране, соответствует камере наблюдения, установленной в одной из послеоперационных палат. Слышь, мужик, ты дальний свет выруби. Расположенных внутри больницы. По словам нашего подписчика, на записи призрак пациента, который только что умер прямо в этой же палате. Так ли это? Смотрите внимательно на экран. Ну где ничего не видно? Ты чё чудишь-то, дурачок?
А где тело, если он только что умер в этой палате? Где тело? Нет тела, нет дела. До свидания. Где? Ну, не фиксирую. Ну, на самом деле, хер его знает, что это такое. Какая-то страшилка получается, если честно. Что-то бегает. Спалился, наверное. На камеру посмотрел, говорит, ёпта. Я не знаю, что это такое. Может быть, как всегда, какой-нибудь блик на камере, еще какое-нибудь дерьмо. Куда-то в текстуру ушел. Фэк. Как вы думаете, что это? Сначала мы предположили, что это какое-то отражение или маленькое насекомое. Однако наш подписчик уверяет нас в обратном. Странно двигается. Меня смущает, что я монтажа здесь не вижу. Может быть, все-таки на камере какой-то блик? Дым от вейпа, ага. Я вспомнил сразу это. Дым, сигарет с ментолом. И понял, носками так. Такое колечко полетело. Бля. Может, паутинка, да, какая-нибудь. Может, еще что-нибудь. Похоже, да, кстати, на паутинку. Размеров человеческий Лично рост. я думаю, что это просто грязь или насекомые. А как вы считаете? Я тоже думаю, что Обратите какая-то внимание, шляпа. что наш подписчик уверен на 100%, что это самый настоящий призрак. Ну, когда вот так вот высветлить, уже, конечно, насчет паутинки под вопросом. Несомненно, довольно странными кадрами захотел 100%. поделиться с нами наш подписчик. А во что верить, решать только вам. Номер 5. Но страшновато такое увидеть, если честно. Я знаю, если бы то, что произошло в следующем видео, случилось с тобой, ты бы никогда больше не ступил на порог своего дома. Это тот тип историй, просмотр которых ничего не дает, пока вы действительно не попытаетесь поставить себя на место человека, пережившего данную ситуацию. Каждую секунду видео представляйте, будто вы видите изображение вашего собственного дома. Видео попало к нам благодаря Тане Софии Сабельюс. Девушка в полном ужасе от того, что запечатлела одна из камер наблюдения. В своем электронном письме она рассказывает, как однажды в ее доме стали раздаваться странные звуки, шумы, удары, скрип досок, которых раньше не было. Вся семья пребывала в некотором замешательстве и беспокойстве из-за необычности ситуации. Звуки усиливались в сумерках в тот момент, когда все ложились спать. Несмотря на странность, шум не вызывал у них большого интереса, но только до ночи, запечатленной на видео. Если вы достаточно смелые, выключите свет, но всегда помните, что на записи сплошная стена толщиной не менее 8 дюймов. О, привет! Ты чего там? Я не понимаю, вот здесь тугол или нет. Блять, ну как обычно, в 144 запись. Ну ёб твою мать, ну когда камеры нормальные будут? Ну почему у меня обычно это детская, это как ее, фрутоняня? Радиорадар, как она? Ну как она называется? Ну, это за ребенком-то это смотреть. Там звуки записывают, все записывает. Как она? Няня, радио няня, вот, радио няня, все видно.
Все слышно, поставил, начинает тот крутиться, вертеться, говорит, ну быстро спать! Все, сразу все спят. Я говорю, я сейчас встану! Я говорю, все лягут. Вот, сейчас сразу тишина, все спят. Вот я к чему, собственно, это веду? Я говорю к тому, что вот этого, чтоб не было. О, а если пойти на упреждение? А если взять и напугать призрака? Представляешь, так из стены кто-нибудь вылазит, говорит, сейчас я его напугаю. Ты ему как через колонки на весь дом. А ну быстро, блядь! Мышиный глазик. Скажет, ну его нахер. Какие-то неправильные живут, да. Гениально, гениально. Это на упреждение, да. Но очень странно. Непонятно из-за качества. Короче, камера у меня хорошая. Даже в ночи все видно. Что это такое? Поставят свои камеры. Что? Вот то ли угол здесь, то ли эта стена заканчивается. Ни хера непонятно. Похоже, вот вроде как угол. И из-за угла башка выглядывает, смеется, там машет. Что это такое-то? А? Ну, блядь, ну это же угол, это типа ниши такой. А тут окно, да, вроде? Вот это окно. Очень похоже на маску. Маска Т-3000. Сзади как подошел. Ай, да где маска, блядь? Маска, сука, где карантин, блядь? В доме. Куда лезем? Зараза. Подглядывает. И ты, прикинь, начал исполнять. Она из-за угла вот так высовывается. И ты такой, знаешь, с кухни. Такой одним глазиком. Ну, такой, знаешь, как бы тоже... Загадочный, блядь. Такой, знаешь... Свет. Чик, выключил. А нехуй лазить по квартирам. Шо? У всех свои методы с этими, с ворами. Кто как говорится, да. Не, а чего она? Смотрит. Зараза, блядь. Первое, что обращает на себя внимание, это тень, словно отражение тела, которое должно было быть видно в камере. Так как для того, чтобы тень отбрасывалась, она должна пройти прямо возле лестницы. Вы заметили это? Однако самое впечатляющее произошло позже. Дело в том, что через несколько секунд Ну, если вот так вот, вообще, чисто по-человечьи, если вот так вот сидеть и смотреть любимую мою передачу, да, это первый, второй канал, вот это 54 секунды на дрочке. Вот. Да, у меня бабуля тут недавно чуть опять с ума не сошла, насмотрелась этих идиотов, опять начала пенить, сказала, все, скоро начнется. Я говорю, уже началось, поздравляю. Вот, ты представляешь, так вот рожа высунется? Ну, это опасно. Это опасно, это, ну, реально можно это. Но с другой стороны, когда у тебя кредит, ты многодетный отец, ипотека, тебе вообще насрать. Ты, в принципе, скажешь, присаживайся, что ты там стоишь из-за угла выглядываешь? Присаживайся, давай вместе посмотрим. Что ты, как не родная, стоит, щемит там. Появляется жуткий образ женщины, выглядывающей вообще прямо из стены. Как это возможно? Непонятный момент. О, в чате пишут, а платную подписку можно оформить? Платную подписку на Бусти, сынок. Ссылка внизу в описании. Как зашел, как-то на 100 рублей, как подогрел, и все. Да, могу. Спасибо. Да, это действительно сплошная стена. Таня спешит уточнить, что то, что видно рядом с лестницей, не занавеска. Это всего лишь декор из растений и нитей. Что же тогда сняла камера? Кто эта призрачная женщина на самом деле? Что касается Тани, которую я благодарю за предоставленный материал, она считает, что именно это существо беспокоило ее Танечка жизнь в умничка, последнее время. Сущность, которую, как она думает, будет очень трудно устранить.
Так ли это? Скажите мне, что вы думаете? Номер 4. Для Меган Валле, постоянной подписчицы нашего испанского канала, то, что вы увидите ниже, является ничем иным, как верным отражением того, что на вашем пороге могут происходить странные и необъяснимые ситуации. Или, Чего? по крайней мере, это будет подтверждено камерой слежения, которая однажды ночью стала свидетелем того, что для многих является... Блядь, ну 2022 год, 8-й месяц. Ну что с камерами, блядь? Ну что, может быть, есть какая-то программа, которая специально конченые изображения отправляет в YouTube? With Game Boy Camera, you can turn photography into photography. Что, как они это делают? Ну почему? Почему такое качество-то, блядь? настоящим паранормальным явлением. Наблюдайте. Ну, ветер поднялся. Яхай, блядь. Цыгане. Цыганский табор кочует, то здесь, то там ночует. Это дух цыгана. Бля, про цыгане заговорил, надо сразу телефон проверить. Ну, я знаю их. Ну, тогда смотри, говорит, смотри, ложки нет. Я говорю, уйди. Я говорю, не надо. Я говорю, знаю я вас. Прекрати, я говорю, 5 лет в электричках проездил. И ничего у вас не получится. Мне говорят, смотри, у тебя ждет. Я говорю, у меня, да, ждет. Я говорю, тебя ждет. Я говорю, травмпункт. Я говорю, отойди подальше. Я говорю, не трогай меня. Зараза, блядь. По правде говоря, это кадр и не собирался попадать в топ. Я обычно не оставляю такие Что это такое? Что это такое? Куда дырчик поехал? Может, что-нибудь денег заклинило? видео, потому что легко Ну как тогда так на дорогу вырулило? сделать вывод, что это была механическая неисправность. Однако, если посмотреть внимательно, то можно заметить, как руль несколько раз поворачивался сам по себе. Как вы Пожилой тук-тук. думаете, подобное возможно из-за неисправности? Конечно, возможно. Не знаю, ну странно. Да, слишком странно, на дорогу вывалило. Ребят. Хасанит кто-то жестко. На самом деле, сначала машина поворачивает с таким узким радиусом, что маневр должен был завершиться вращением по кругу. Но из изображения можно заметить, как оно внезапно корректирует свое направление, чтобы начать движение по дороге, что удивляет даже водителя позади. Как будто Ну да, он кто-то прихерел. контролирует ее. Как так можно запрограммировать? Может, как-то запрограммировали? Довольно странная ситуация, чтобы оставить ее на волю случая. Что вы думаете об этой записи? Напишите свое мнение в комментариях. Что-то вообще непонятно. Механизм, но он 2 раза руль. 1, 2, 3 даже. 3 раза. Номер 3. Ямы. Может быть. Не все это знают, но на этой планете есть большое количество людей, страдающих от сонного паралича. Редкое заболевание, которое не позволяет нам двигаться по желанию во время сна, но каким-то образом позволяет нам осознавать. Именно в такие моменты разум начинает проецировать самые странные ситуации. Одни считают, что это пробуждение нашего бессознательного, другие связывают это со стрессовыми факторами. Однако есть немало тех, кто думает, что сонный паралич тесно связан с явлениями паранормального характера. И доказательство тому находится в записи, которая занимает следующую позицию.
На изображении мы видим молодого человека. В качестве эксперимента он пытался выяснить, что происходит с его телом, когда у него случаются подобные эпизоды. Данное видео заставило его о многом задуматься. Что же он записал? Наблюдайте сами. Вот насмотрится вот этих вот интернетов, да? Вот этих вот насмотрится. Я сегодня, у меня не было никакого паралича. Я сегодня проснулся вот так. Вот так вот. Слюна, да, до соска течет. Почему? Потому что спать очень хотелось. Да, и не выспался. Вот, пожалуйста. Начинают. Надо спать, потому что надо работать, да. И уставать. И тогда не будет никаких параличей у тебя. Течет, да. Пожилой фонтан, блядь. Ля. О, крадется скотина. Ля. Сейчас чайный пакетик ему забабахает, блядь, скажет: на, держи, ёпта. Пожилой паралич, блядь. Сейчас макнет, смотри. Вот дает. Не, ну это просто песня. Поспал, говорит, блядь. Во-во-во-во-во. Видишь? Ты нормально, нет, человек? Чувак говорит, это пранк. Один жопу подставляет, второй резко будет. Чтоб чисто меж булок залетело. Ох, блядь. Если вы посмотрите эту запись и начнете читать комментарии, то обнаружите сотни причин, по которым она является ложной. Однако, если присмотреться, ни одна из этих причин не объясняет, как вес того существа никаким образом не отражается на молодом человеке. Серега говорит, ёб твою мать, давай, создавай взвод. Пойдем в World of Total. Не так ли нам, танкистам, согласись? Вы заметили это? Его грудь легко поднимается и опускается, словно никто и не сидит на ней. Но тепловое изображение говорит об обратном. Чего об обратном? Он на камеру запустил этот ролик. Чего начинается-то? Какие там? Как это возможно? Может быть, существо на мониторе действительно ответственно за сонный паралич? Пугающее видео, которое очевидно заставляет нас задуматься. Вот дает. Сейчас все посмеялись, и это. Это муха. ЦЦ. Номер 2. То, что мы представим вам дальше, должно было стать идеальным днем для молодого искателя приключений, который планировал провести день, путешествуя по большому лесу недалеко от своего города. Однако он никогда не предполагал, что эта затея резко прервется. Что помешало ему насладиться прогулкой, смотрите сами. Я здесь иду в Зеленограде. По парку смотрю. Пошла лесополоса, иду, смотрю, тоже гуляет один, оборачивается постоянно. Что-то все такой мутный,
мутный. Да, ходил, что-то ходил. Я так раз посматриваю. Раз под кустик. Я говорю, а ну быстро, блядь! Побежал. Сука, ты чё, блядь, сука? Зараза. Клад, наверное, да, искал. Кладоискатель, да. Дурак неумный. Не понял, блядь. Ты что там делаешь, скажи мне? Тебя и тут, и там показывают, и в чате, и он сидит. Два уха торчат. Ты чего людей пугаешь по парку? С ума сошел? Во дают. Народ боится. Прекрати. Твою мать, там Усейн Болт, что ли? Давай поиграем. Давай. Что за херня? Пьяный кто-нибудь в кустах лежал. Многие люди оставили негативные комментарии к этой записи, сомневаясь Негатив. в его решении бежать от того места, считая, что парень бросил того, кто отчаянно просил о помощи. Однако вам стоит поставить себя на его место, чтобы понять причины таких действий. Не, ну может кто-нибудь Опять в же, кустах как и в плохо стало. предыдущей записи, я прошу вас задуматься над тем, как бы вы поступили, увидев окаменевшего кролика, а затем услышав этот ужас. Ты заметил? Ни собачку, ни кошечку. О, пожалуйста. Сидит. Ужасающий голос. Даже жевать перестал. Кстати, да, на лесу чем-то похож. Что-то есть такое. Многие буквально пришли бы в ужас от одной только мысли о том, что могут оказаться в такой ситуации. Это могла быть ловушка, а может быть и призрак. Возможность того, что за кустами действительно находится человек, которому нужна помощь, Может быть, да, плохо даже было. не придет в голову. Да. Я думаю, что просто кто-то, может быть, упал в кусты, может, что-то. Может, плохо просто стало. Сердце прихватило еще чуть. Ай, бля. Замученной дорогой я выбился. Он видел только дикого кролика, совершенно неподвижного и довольно пугающего. Есть те, кто оправдывает действия парня, считая, что никакого человека в кустах не было. Что бы вы сделали на его месте? Напишите свой ответ в комментарии. За зайца лайк. Номер 1. Хотя мы знаем, что камеры всегда создавались с целью обеспечения безопасности, сегодня они стали отличными союзниками для съемки странных и необъяснимых ситуаций. На самом деле, в предыдущих выпусках мы уже говорили об этой теме, где камеры этого типа зафиксировали, например, присутствие людей, которые ведут себя странно, как показано на этих записях. Смотри, говорит, какая ты поестетутка. А ты и я тоже поестетутка.
блядь. Зумерки. О! Вот это да! Вот это молодец! Вот это, ох, я помню. Помнишь 5-литровый багбир? Как дал! Как всандолил! Блядь. Помнишь эти здоровые мега-сиськи? Ой, как со ствола, как засадил и нормально сразу. Да, сейчас демон, наш человек. Потом... Ля-ля-ля, всасывает, смотри. Ты куда, ёпта? На этом видео пара, скорее всего, под воздействием наркотиков пыталась проникнуть в дом, который им не принадлежал. Почему им не принадлежал? И наоборот, происходят ситуации, порой граничащие с необъяснимым. Да, чисто Балтики, прикинь, 9-очку как всандолил. И именно один из таких моментов был зафиксирован в окраине дома. Ранним утром одно из этих устройств записало то, что, по общему мнению, абсолютно непонятно. Обратите внимание на экран. По полям, синий трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай. Это у меня по утрам вот так же. Такая же аномалия каждое утро, блядь. Чё, блядь? У меня есть несколько вопросов. Что это, блядь? Это чё? Как прицепу удается двигаться самостоятельно? Это определенно не связано с Вот это вот никого не смущает? метелью или каким-то другим внешним погодным фактором. Как видите, место безлюдное, никто не ходит и наличие тросов, облегчающих движение прицепа, не замечено. Я не пойму, блядь. Чё, я в глаза долблюсь? Вот это что такое? Удается двигаться самостоятельно. Это определенно не связано с метелью или каким-то другим внешним погодным фактором. Да, блядь, да вот веревка! Как видите, место безлюдное, никто не ходит и наличие тросов, облегчающих движение прицепа, не замечено. Для тех, кто разбирается в предмете, ясно, здесь мы имеем дело с ситуацией, единственное объяснение которой находится в паранормальных явлениях. Согласны ли вы с такой оценкой? Есть ли у вас какое-либо другое объяснение, которое вы хотите обсудить? Правда? Оставьте это в поле Почему для она поворачивает комментариев, туда но же, наше куда видео тележка уже едет? подошло к концу. С вами был Брейкман, и это был ваш небольшой перерыв. Всем удачи и до новых встреч. Пока. Слушай, ну Брейкман молодец. Ну, у него это... Хорошие видосики. Брейкман, там в комментариях что-нибудь тоже настрочи. Ты, надеюсь, не против, что мы тебя смотрим? Хороший, хороший. Мне понравилось. Дед такой надо, да.